Как всегда, в воскресенье вас ожидает свежий выпуск новостей MMORPG за неделю. Сегодня поговорим про хорошие новости относительно MMORPG по Лиге Легенд, которую многие уже успели похоронить. Забытый отечественный MMORPG Пионер, которая, судя по всему, уже очень скоро, интересные отсылки на БДО в Crimson Desert и многом другом. Не забываем подписываться на канал, меня зовут Мадлер, это портал Гохару, и мы начинаем. Состоялся запуск очередного расширения The Lord of the Rings Online Legacy of Morgoth, в котором игроки еще глубже погрузятся в южную часть Средиземья, исследуя Харад. Новое расширение — это 4 новые зоны, более 350 квестов и многое другое. Игроки перенесутся в окрестности Харада, регионы мира Властелина колец, которые мы никогда раньше не видели на экране. В честь запуска Standing Stone Games выпустила новый стартовый трейлер, рассказывающий о новых зонах с закадровым голосом, а на сайте Latro появились примечания к патчу. Команда разработчиков русскоязычной версии MMORPG Arcade анонсировала третий этап развития сервера Mirage. Игроков, покоривших Сокрытую долину и одолевших Гартарейн и Гордума, уже 7 ноября будут ждать новые испытания. За подробностями, как всегда, по ссылке в описании. Star Citizen уже давно обещала игрокам возможность стать инженером на борту звездолета в патче Альфа 4.0, который ЦИК обсуждала в последние недели. Нам уже рассказали о геймплейных особенностях, подготовленных для нового билда, но, к сожалению, студия не сможет реализовать эту возможность, так как в последнем обновлении дорожной карты подтверждается, что инженерия в 4.0 не появится. А когда появится, спросите вы, ну, тут традиционно. It's done when it's done. Новейший контентный патч для MMORPG Mortal Online 2 представляет собой смесь, добавляющую возможность ездить на пауках, участвовать в рейтинговых дуэлях и сдаваться на милость победителю. Ранговые дуэли — это возможность игроков участвовать в рейтинговых боях с помощью нового радиального меню и расти в рейтинге. Игроки в любой момент могут проверить свой ранг с помощью новой функции интерфейса. Неотъемлемой частью набора PvP функций игры является возможность для игроков, находящихся под угрозой гибели, использовать навык капитуляции. Это позволит враждебно настроенным игрокам проверять инвентарь этого персонажа, не убивая его. Обновление Proving Grounds для PAX Day, а вместе с ним и крупные изменения уже доступны игрокам. Обновление наконец-то установлено и запущено после длительного технического обслуживания для исправления ошибки, возникшей в последнюю минуту. Mainframe опубликовала полную информацию о патче, и ее стоит изучить отдельно, если вам нужно сориентироваться и понять все изменения, которые команда внесла в это гигантское обновление. Биомы получили ряд изменений, и все они были перераспределены. The Corrupted Plains — новый биом, вдохновленный демонами. Патч также закладывает основу для прогрессивных обновлений и улучшений по мере того, как команда будет продолжать работу над сборкой для раннего доступа. Издатель и разработчик компании WeMade из Южной Кореи опубликовал в недавнем отчете планы по релизу некоторых своих игр. Несмотря на то, что релиз кроссплатформенной MMORPG Nightcrawls состоялся лишь в марте этого года, уже в работе находится вторая часть с планами выпустить ее в 2026 году. А вот выход MMORPG Legend of Ymir перенесли на следующий год. Причина — необходимо дополнительное время для шлифовки игры. В первом квартале 2025 продукт появится на домашнем рынке, а позже состоится релиз глобальной версии, в которую добавят NFT-элементы. Недавно стартовал очередной этап тестирования Ashes of Creation, и вот после первых 2 уикенд-тестов пул тестирования долгостроя впервые расширился для владельцев комплекта First Wave. Первая волна игроков получила доступ в игру буквально на днях. Разработчики создали 2 новых сервера, по одному в каждом регионе, для тех, кто хочет начать игру с чистого листа. Вторая волна тестировщиков получит доступ в альфу 20 декабря. В этот же день команда планирует открыть 5-дневное тестирование. Третья волна попадет в игру в следующем году, 1 мая. Режим тестирования 24/7. Издатель Kakao Games сообщил о подписании договора на издание новой MMORPG от разработчиков из Lionheart Studio, известных по игре Odin Valhalla Rising. На текущем этапе проект носит кодовое название Project Q, а издательские права распространяются на все страны, кроме Китая. Дата релиза запланирована на 2025 год. Project Q — это крупномасштабная MMORPG для ПК и мобильных платформ, созданная на Unreal Engine 5. Действие игры происходит в сеттинге германо-скандинавской мифологии и по-новому интерпретирует сюжет эпоса Эдда. Игра предложит качественную графику, бесшовный открытый мир, разнообразных персонажей, сражения с огромными боссами, временные подземелья, требующие разных тактик, а также различный групповой контент. Первые подробности о проекте станут известны на игровой выставке G-Star 2024, которая, напомним, пройдет с 14 по 17 ноября 2024 года.
Корейский издатель и разработчик MMORPG компания Blue Potion Games анонсировала новую игру. Как это часто бывает на этапах ранних анонсов, у продукта нет даже полноценного названия, а потому сейчас он известен как Project R. По словам представителей Blue Potion Games, Project R — это MMORPG с открытым миром, сочетающая в себе опыт и технологии команды, создавшей такие игры как Soul Voice Online, EOS Spirit Slayer и EOS Black. Игра разрабатывается на движке Unreal Engine 5 для ПК и, конечно же, мобильных устройств. Выход Arcade Chronicles, ранее известный как Arcade 2, снова отложен, о чем стало известно из финансовой отчетности Kakao Games за третий квартал 2024 года. Теперь Kakao планирует выпустить новый Arcade в 2026. Напомним, Arcade Chronicles была анонсирована еще в сентябре, а ее новое название заменило название Arcade 2, о котором мы слышали уже несколько лет. Релиз Chronicles был запланирован на 2025 год, о чем было объявлено во время презентации Sony State of Play, но согласно последнему финансовому отчету Kakao Games, релиз перенесен на 2026 год. Хотя заинтересованные игроки еще смогут поиграть в ММО в следующем году в режиме закрытого бета-теста. Первая осада замка в глобальной версии MMORPG Throne and Liberty состоится уже 17 ноября. Издатель игры, студия Amazon Games, поделился некоторыми подробностями грядущего ивента, состоящего из двух этапов. Это, собственно, доставка налогов, когда правящей гильдии необходимо перевести свою добычу из деревни Вьента в замок Стоунгард. Атакующей стороне, понятное дело, нужно этому помешать. Ну и непосредственно сама осада, которая, как уже упоминалось, пройдет 17 ноября. С подробностями можно ознакомиться по ссылке в описании. Южнокорейский издатель и разработчик видеоигр компания Gravity готовится представить два новых продукта из своей культовой серии Ragnarok, Ragnarok 3 и Project Abyss, это Next Ragnarok. Эти игры будут представлены на предстоящей международной игровой выставке G-Star 2024. На стенде Gravity, состоящем из 50 отдельных мест, будут представлены различные игры для мобильных устройств, ПК и консолей. Ожидается, что Ragnarok 3 продолжит наследие оригинальной серии MMORPG. Ключевые особенности включают в себя новые классы персонажей и карьерный рост, обновленные режимы PvP, включая масштабные войны гильдии 120 на 120, а также расширенные социальные и коммуникационные системы в игре. Project Abyss, в свою очередь, это новая MMORPG, которая познакомит игроков с цельным открытым миром для исследования и приключений. До старта игровой выставки G-Star 2024 осталось всего неделя. Игровые компании увеличивают объем новостей по своим проектам, которые будут представлены на этом мероприятии. Так, компания Pearl Labs анонсировала нового босса в мультиплеерном экшене Crimson Desert, и это Hexamari. И этот персонаж, как вы, наверное, догадались, напрямую перекочевал из MMORPG Black Desert. Наверняка многие пользователи с ней знакомы. Главной особенностью босса является то, что она призывает солдат, которые следуют ее приказам и способны толпой накидываться на жертву. Клиффу, главному герою игры, предстоит разобраться с несколькими миньонами, прежде чем одолеть саму Hexamari. Кроме этого, кстати, посетители G-Star 2024 смогут сразиться еще с тремя боссами: Оленем Королем, Ред Девилом и Королевой Камнекрабов. Отечественная студия JFA Games объявила о старте приема заявок для участия в закрытом бета-тестировании MMORPG Pioneer. Цитата с официального сайта. С сегодняшнего дня мы официально открываем подачу заявок на закрытое тестирование Pioneer для всех желающих. Не упустите свой шанс попасть на остров Тартарус, заполняйте информацию по ссылке и ожидайте уведомлений на почте, которую укажете. Оставить заявку вы сможете, разумеется, по ссылке в описании. Но разработчики сразу предупредили, что не гарантируют всем получение доступа к ЗБТ. Дату старта теста пока не сообщили. Riot Games все еще упорно работает над своей ММО, по словам сооснователя Марка Меррилла. В выходные на чемпионате League of Legends Worlds сообщество получило небольшую порцию информации об игре благодаря моменту в трансляции, когда кастер Кадраэль спросил у чата, есть ли у кого-нибудь вопросы к Мерриллу, и весь чат спамил про ММО. Ответ был такой: мы усердно работаем над ней, и вы знаете, это проект, которому лично я уделяю больше всего времени. Я действительно считаю, что у команды сейчас есть отличное направление, она набирает обороты, и мы знаем, на что рассчитываем, и постараемся не разочаровать. Напомним, в прошлом месяце Riot наняла бывшего разработчика WoW Орландо Сальваторе в качестве руководителя инженерного отдела ММО. Сальваторе был ключевым разработчиком режимов «Пиратская буря» и «Mists of Pandaria Remix».
И это все новости MMORPG на неделе. Не забываем, как всегда, традиционно поставить лайк или дизлайк этому видео, поделиться им с друзьями, оставлять свои комментарии, прожать колокол, чтобы быть в курсе выхода нового контента, и подписаться на нас везде, если еще не подписаны. С вами был Мадлер, это портал Go.ru. Еще услышимся. Shoot